13 ноября 2019 года. Идем на море купаться. Посмотрим, какая сегодня вода. Проходим вот по такому вот тоннелю, чтобы не переходить дорогу, которая очень опасна. Тут гоняют турки на своих машинах похлеще русских. И напрямик выходим к морю. Обсуждаем покупку. Несмотря на то, что уже осень, но это осень не назовешь, вряд ли. Температура воздуха сегодня плюс 26 градусов. Рассказывайте, как вам нравится Махмутлари, как вам Турция, как море, как погода. Да, действительно. Вот уже я говорю, сегодня уже 13 ноября, а лето даже. Да, конечно, да. Перспективы очень хорошие в Алании. Да. Ну, соответственно, вот я слышал, что цены здесь очень возрастут на недвижимость, поэтому да. Уже дорогу выше. Угу. Срочно строят. В общем, отлично. Да. Что ж, зайдем в воду, посмотрим. Опа, ничего себе. Прекрасная вода. Замечательно. Нисколько не холодно. Блин, офигеть можно. 13 ноября. Пожалуйста, если честно сказать, в Кемере летом даже вода холоднее.
Мы вот раньше были в Кемере 4 раза. В сентябре вода была холоднее, чем сейчас в ноябре в Алании. Это да. Красота. Замечательно. Ну, сколько, не знаю, какая температура. Наверное, градусов 25. Надо будет купить термометр, чтобы воду замерить. Вообще замечательно. Прекрасно. Действительно, Турция — это замечательная страна. Климат здесь просто превосходный. Здесь нет никаких перепадов резких, не говоря уж о каких-то там ураганах, буранах, сильных ветрах, резком перепаде температуры. Вообще погода такая устойчивая, равномерная. Вообще красота. Приезжайте, люди, в Аланию. Вода чистая, дно видать. Видать, нет?